Фінансовий партнер, місто Банк мінімальна проте безбоїв. «Львівська енергія на виїзді зустрілася з інаківцем. Чергова робоча харківський локомотив на домашньому паркеті приймав Луганський ЛТК. Екстрафудзал продовжує висвітлювати найцікавіші матчі першої ліги. Противостояние двух заслуженных амбициозных тренеров Олега Солодовника и Станислава Гончаренко априори не может быть неинтересным. В этом сезоне их первая встреча во Львове закончилась минимальной победой энергии со счетом 1-0. Естественно, что енакиевцы горели желанием реваншироваться на Донецком паркете, который сейчас для них является домашним. Града голов вряд ли кто ожидал, а вот заруба была гарантирована и она случилась. У львовян возникла проблема с вратарями, так как болен Владимир Кардаш. И в Донецк энергия приехала с одним вратарем. Трудно представить, что бы было, если бы Владислав Лысенко сыграл неудачно или, не дай бог, травмировался. Но все обошлось. Больше того, он стал главным действующим лицом. Обе команды начали с активного прессинга, запевалой которого выступили гости. Энергия и открыла счет. Удар с близкого расстояния Ильдара Макаева голкипер донбассовцев Андрей Мельник принял как-то неуверенно. И мяч неспешно закатился в сетку его ворот. Шла четвертая минута игры. 0-1. Олег Солодовник тут же меняет Мельника на Алексея Сагайдаченко, которому сходу пришлось попотеть. Энергетики, воодушевленные успехом, продолжали давить соперника. На девятой минуте комбинация львовской команды, в которой участвовали Максим Павленко и Денис Овсяников, едва не приносит успех. Надежно сыграл вратарь Енакиевца. Хозяева площадки постепенно прибирают инициативу. Все больше работы становится у вратаря гостей. На 13-й минуте и он был бессилен спасти свою команду. Но за львовян сыграла штанга ворот. Отметим высокое индивидуальное мастерство в этом эпизоде капитана донбассовской команды Валерия Замятина. Наставнику энергии Станиславу Гончаренко этот момент очень не понравился, и его реакцию услышали не только его подопечные. А на 17-й минуте произошел эпизод, который еще долго будут обсуждать и игроки, и тренеры, и, конечно, арбитры. В жестком стыке сошлись Дмитрий Бондарь и Александр Хурсов. Никто из них правил не нарушал и свисток не прозвучал. А потом последний зацепил соперника, уложив его на паркет. Казалось, что будет пол и желтая карточка. Но арбитры решили суровее наказать Хурсова, предъявив ему красную, увидев злой умысел в действиях инакиевского игрока. Естественно, что градус игры пошел резко вверх. Судьи немного растерялись, но до серьезных эксцессов дело не дошло. В концовке первой половины игры львовская команда, игравшая в большинстве, нанесла несколько опасных ударов по воротам соперника. Но до голов дело не дошло. 0-1. И соперники уходят на перерыв. Второй тайм начинается с обмена уколами. Но выстрелы Михаила Валенюка и Валерия Левчанова отражают вратари. Тут же Виталий Скорый едва не пробивает Владислава Лысенко, на что гости отвечают опасным выпадом Сергея Чепарнюка. Постепенно Янакевец прибирает инициативу в свои руки, а гости отбиваются, рассчитывая на контратаке. Виталий Скорый упускает возможность сравнять счет. Тут же Виталий Нестерук бьет, казалось, наверняка, но Львовян спасает вратарь. Чем ближе финальный свисток, тем бесшабашнее играют соперники. Валерий Замятин выходит за 2 минуты 20 секунд до конца пятым полевым. Но это не приносит успеха подопечным Олега Солодовника на высоте Владислав Лысенко. Это был его день. Смотрите, как он отбивает удары Виталия Нестерука и Михаила Валенюка. Янакиевец явно не заслуживал поражения, но проиграл 0-1. За такой матч нужно поблагодарить обе команды. Хорошо, что у нас будет возможность увидеть еще противостояние под названием «Энергия Енакиевиц». Думается, что их будет больше, чем одно. Что самое очень важное сегодня произошло, это восприняли очень хорошо нашего оппонента, соперника. Он, мы понимали его силу, организацию, да, вот новое движение, ну, я так сказал, с приходом Олега Петровича. Вот, отношения, а значит и мотивацию. Это соперник уже совершенно не тогда, который, к которому мы приезжали раньше. Я не скажу, что, скажем, что нам так сложно сегодня пришлось. Нам пришлось одинаково сегодня, так сказать, искать победу. Но вот предопределяющим, мне скажется, так кажется, определилось то, что мы забили первый мяч и сумели именно до конца игры выстроить стратегию и понимание тактики игры. И мы справились, потому что практически с полумомента у нас две ошибки такие были, которые могли были наказаны быть в контратаке. А так по набору, когда мы выходили наверх, по контратакам, по геометрии, когда мы приходили в контратаку, мы были предпочтительны ко второму мячу, и вы это смогли наблюдать. Тяжело что-то говорить, но прежде всего хочу поблагодарить ребят, которые показали характер. Я думаю, что достойно выглядели с лидером нашего чемпионата. Ну и, конечно, хромает реализация. То есть те моменты, которые были, их нужно было забивать, реализовывать. Поэтому считаю, что мы достойно выглядели. Еще раз большое спасибо всем. Одно могу сказать, что один человек, который не соответствовал этой игре, это судья, быть один все. Вот это я могу одно сказать. Потому что то, что есть красная карточка, давай красная, она есть красная. Но если есть желтая и есть еще желтая, ее надо давать. Чего же в одну сторону дают люди, а в другую нет? ФИФА дает судья, а этот боится да. Значит, не надо, иди тогда работай где-то в другое. А так еще раз хочу поздравить энергию с победы. Я вважаю, що хороша гра, зрителям ну, жаль, нет результата. То немає результату. Ні трьох очків, які нас приблизили к Но шансы есть Шанси є, що будемо боротися. Слідча гра ЛТК. Будемо настраюватися і старатися вигадати. 1-0 у матчі втрачених моментів перемагає енергія. За версією Екстраліги, кращими у цьому матчі стали воротарі Володислав Лисенко з енергії та Олексій Сагайдаченко з Інаківця. Чергова робоча харківський локомотив на домашньому паркеті приймав Луганський ЛТК. Екстрафутзал продовжує висвітлювати найцікавіші матчі першої ліги. В очной дуэли локомотивы ЛТК подошли в хорошем настроении. Железнодорожники в предыдущем туре переехали в гостях своего главного конкурента в борьбе за титул «Энергию». Телефонисты в родных стенах отключили действующего чемпиона страны «Ураган». Поединок харьковской и луганской команды начали явно на волне тех победных игр. Они старались, что-то хотели, но, как показалось, трибуны мысленно все еще находились там, где были счастливы неделю назад. В итоге первое обострение в матче произошло на пятой минуте когда после удара Дмитрия Сорокина мяч от рук Василия Сухомлинова ударился о штангу, а затем снова оказался у вратаря гостей. ЛТК в долгу не остался. Тарас Кусь ухнул со штрафного. Харьковский экипер Евгений Иваняк проявил полную боевую готовность и перевел мяч на угловой. Постепенно железнодорожники прочно захватили инициативу, почти не допуская соперника на свою половину. Вот только моментов у харьковчан было немного и разящие удары не получались. А когда кому-то удавалось пробить более-менее прицельное, путь мячу преграждал опытный Сухомлинов. Пытаясь бить атакующий пыл локомотива и встряхнуть своих подопечных, главный тренер ЛТК Роман Ковальчик к концовке тайма берет тайм-аут, чертит схемы, объясняет кому что делать и куда бежать. Дух просвещения едва не принес гостям несколько открытий чудных. Но сначала никто из луганских игроков не откликнулся на фланговый прострел Владимира Разуванова, а затем отменный шанс убрать одну единицу с табло загубил Андрей Бурдюк. Счет 0-0 стал за закономерным исходом первого тайма. Первый тайм, в принципе, планировали очень строго отыграть. Знали, что соперник бегущий. Знали, что ребята молодые, амбициозные. Поэтому первый тайм он должен, скорее всего, быть такой строгий. Единственное, что надо было в первом тайме, хотя бы один из эпизодов, который мы создали, реализовать. Второй тайм, да, мы немножко с ребятами поговорили в раздевалке. Может быть, даже где-то на повышенных тонах встряхнули их чуть-чуть. На вторую половину локомотивцы вышли раньше соперника, что вроде бы говорило об их серьезном настрое изменить ситуацию и кардинально. Ожидания трибун хозяева оправдали спустя полторы минуты после возобновления игры. Воспользовавшись диагональной передачей Александра Кондратюка, цель поразил Сергей Журба. Попытка Сухомлинова прервать полет мяча успеха на этот раз не имела. 1-0. Ну, я просто среагировал как бы не с опозданием, а сразу среагировал. И какой-то рикошет рука одна левая отбила, вторая получается, чуть-чуть его как бы накрыла в ворота. Вот обратно, этот гол в начале второго тайма сразу у нас сломил. Ну, видите, такой гол. И где-то ребята начали больше переживать, хотя после этого у нас тоже несколько моментов хороших было, надо было забивать. Вот видите, полшага шаг не хватает. Но ну, все-таки это чуть-чуть уровень. На 27-й минуте перевес локомотива мог удвоить Дмитрий Федорченко. Выясняется, что у него сложные отношения со штангами. Спустя минуту Кузи имел хорошую возможность провести ответный гол, но и Ваняк, пусть и с трудом, отвел угрозу от своих ворот. А вскоре Дмитрий Сорокин окончательно застолбил за хозяевами лидерство в счете. Получив передачу от своего тезки Камека, он эффектно пробил в дальний угол. Я увидел, что Вася выходит, Сухомлинов, и на противоходе в дальний угол удачно попал. У гостей было 10 минут, чтобы отыграться. Только вот за счет чего они хотели это сделать, было непонятно. Что в равных составах, что с пятым полевым, которого Ковальчик выпустил на площадку за 4 минуты до финальной сирены. Розыгрыш лишнего в исполнении ЛТК больше напоминал тренировочное упражнение под названием «Держание мяча» и никакой пользы ожидаемо не принес. Хотели сделать как лучше, а это, как всегда, включаются тормозные клетки. И оно и не бежится, и не дышится, и вот тяжело им было не забил больше и локомотив. Впрочем, и победой со счетом 2-0 железнодорожники остались довольны вполне. Погоня за энергией, а значит и золотыми медалями, продолжается. В достаточно нелегком матче смогли проконтролировать не только ход игры, но и все-таки преимущество, которое было, смогли реализовать. Александр Шариков из Харькова специально для экстрафутзала. 2-0 і локомотив не збавляє ходи в перегонах, де на кону золоті медалі чемпіонату. Кращі гравці поєдинку залізничник Сергій Журба та Володимир Разуванов Зелтика. Енергія та локомотив продовжують чемпіонську гонку. Лів'яни поки випереджають харківський клуб на два пункти: ураган з Івано-Франківська і надалі третій. В'янаківця 20 очок. Луганський ЛТК на п'ятому місці турнірної таблиці. Рівненський кардинал Луганчанам поступається одним пунктом. Претенденти на звання кращого голеодору чемпіонату цього туру не забивали. В енергетика Максима Павленка 20 голів. На 6 лучних ударів менше у роганівця сержао. Одноклубник бразильця Валентин Цвелих третій у списку бомбардирів. У 22-му турі, 17 березня, енергія прийматиме кардинал Рівне. поєдинку за п'яту сходинку турнірної таблиці зустрінуться Єнаківець та ЛТК. Екстрафудзал продовжує висвітлювати найцікавіші матчі першої ліги. Добігає кінця регулярний сезон у першоліговій першості України з футзалу. Командам залишається зіграти лише три тури. Рішучою ходою прямої до Екстраліги Чернівецький Меркурій. Минулого сезону підопічні головного тренера Віктора Млинця впевнено вигнали змагання у західній зоні. І лише недоліки регламенту, які з незрозумілих причин позбавили чернівчан переваги власного майданчика на матч відповідь півфіналу, призвели до того, що їм довелося вдовольнитися бронзовими медалями першості. Меркурій цілком міг би стати учасником прем'єрного сезону в екстралізі, адже чернівчани були серед тих, хто підписав протокол про наміри створення елітного футзального дивізіону України. Тим керівництво клубу вирішило все детально зважити і використати поточний сезон для ретельної підготовки до матчів високого рангу за цей час, команда зміцнила як кадровий потенціал, так і значно додала в організаційних аспектах. В тому році ми могли піти в вищу лігу, але ми не були готові. Я рахую, тому що команди треба було підсилити команду, треба було зігратися, треба було трошки обновити команду, і ми тому взяли цей сезон для того, щоб нормально підготуватися для вищої ліги. І гра про це й показує. Як наслідок, очікуваний результат не забарився. Наразі чернівчани впевнено очолюють турнірну таблицю на заході, здобувши 34 очки в 14 матчах. Не зазнавши жодної поразки. Ось і в останньому турі ігри, якого відбулися минулими вихідними. Меркурій камінь на камені не залишив від МФК Одеса. 10-2, більш ніж переконлива перемога лідера. А беречи до уваги результати матчів, які відбулися у Ковелі, де основні конкуренти чернівчан, місцева команда Шансавто та Львів Холод втратили очки, меркурівці достроково гарантували собі місце у першоліговому фіналі чотирьох. Команда наша швидше на даний момент є, вона набрала форму. Команда готується під вищу лігу, і ми тому це не початок. сезону. І ми показали, дійсно, цією грою видно було, що ми швидше, Ми краще однозначно. Дуже приємно, що такий рахунок По-моєму, отримали задоволення від цієї гри всі. Готовність грати на більш високому рівні підопічні Віктора Мгунця чудово продемонстрували в першому матчі однієї восьмій фінала Кубка України. Граючи на виїзді проти лідера екстраліги львівської енергії, чернівчани мало в чому поступалися господарям майданчика. І хто знає, який міг би бути рахунок, якби Меркурію вдалося краще справитися з хвилюванням, реалізувати втрачені нагоди для заття воріт? Втім, один цілком пристойний результат. що німчани мають намір дати справжній бій енергії у рідних стінах. Ми достойно зіграли з энергию. Думаємо, що ми і дома їм як мінімум бойдемо однозначно, а надіємося, що й виграти однозначно, тому що як ми вже йдемо в вищу лігу, ми повинні такі команди, як енергія, однозначно обігрувати. Що ж, залишається дочекатися 22 березня, коли команди зіграють матч-відповідь у Чернівцях. І, звичайно, чекатиме Меркурій в екстралігії за підсумками цього сезону. Адже з такою грою чернівчанам цілком до снаги у цьому сезоні здобути золоті медалі перша Першості, Віталій Рожецький, Юрій Радуляк і Чернівців спеціально для програми Екстрафутзал. Лів холод на виїзді поступився буранне Габариту 7-4. Шанс авто у рідних стінах в нічию звів матч зі столичним НПУ. Львівський Лємберг переміг спортлідер з Хмельницька. Лідер східної зони на виїзді розібрався з РП 9-6. Ресурс Донецька зіграв нічию з другою командою Харківського локомотива. В Донецькому дербі команда Дю США Мегапром перемогла утас 5-2. Залізничники Журбата Сорокін та енергетик Ільдар Макаєв автори кращих голів цього тижня. Переможний гол завжди сподобається принаймні, вболівальникам команди переможця. Ільдар Макаєв з енергії проштовхує м'яч у ворота єнаківця. Третє місце. А цим голом вже милуватимуться і вболівальники команди суперниці. Залізничник Дмитро Сорокін обвідним ударом знімає питання про переможця у матчі Локомотив та ЛТК. Друге місце. А голом Сергія Журби мають змогу милуватися глядачі екстра футзалу без коментарів. Перше місце цього тижня. финансовый партнер «Мистобанк». банк.